vedo una terra laggiù nel mare, nell'acqua azzurra ondeggia e respira. Такие вот автобусы приходят. Наш автобус под номером PF. Suoni di musica antiche, mi sembra, non so. E sulla spiaggia io vedo i fuochi. I bambini, poi le madri e i loro giochi. Adesso è sera, si danza tutti a corpo nudo per la primavera. Ed il tempo che scorre, lo sai, non finisce mai. Scala diavola, которую по мифу Мефистофель врезался при падении на землю. Un miraggio d'estate turchese nel blu, dormi
Вот такой вот большой город. Видишь, как-то на горе. Гора дьявола. Угловая, после которой начинается город Карель. Огорожен молом, порт. Сначала идут яхты, а справа уже корабли стоят. За эту площадку надо спуститься. Хотя там лифт есть. Наверное, какой-нибудь спуск есть. Тем более на велосипеде. Маленькие милые дворики с цветочками. Хотя улицы тоже у них вот поганят граффити. Город как большая крепость везде. Проходами, террасами. Народу шарахается. Туристов представляешь, что тут летом. Самая такая торговая. Наверх подниматься высоко не надо. Я сразу пошел по магазину дальше. Чего тут с граффити творится в историческом центре? Церковь Святой Елены с обратной стороны. Прямо под церкви. Зашел в какую-то забегаловку, заказал креветок, сказал, что свежие. Попробуем поесть, сейчас не отравиться. Ну, азиат не обманул, принес действительно свежайших креветок. Выбрал порцию побольше, еще картошки подтянул. Спасибо этому дому. Закрыл на ключ, сказал мусор выбросить. Корзину вот сюда у меня. Головешка обитает. Спасибо ему. 3 часа, солнышко зашло, какие-то тучи потянулись. Дождь обещают в 5 часов. Надо быстренько доедать, да? О, какая терраса там наверху, только сейчас заметил. Где фонарь, точнее, там на уровне фонаря. Кто-то хорошо устроился иметь такую крышу. А у него, кстати, вот тоже балкончик над его этой и дальней. Тоже к нему относится. Он говорит, иногда там живет. Вот эта церковь с фасада, которая меня накормила. Красивый на балкон. Классно вообще. Молодцы. Видите, в гербарии. И спальню составляет шикарный скверик.
Кассир разрешил мне рядом поставить велосипед. Сам его проохранял, пока сходил в магазин. Пожелаю всего хорошего.